сливочку. Зажечь. Задышка открой. Сырая бумага. Подпыхивает. Подпыхивает. Подпыхивает сквознячку. Каждый день они становятся свидетелями удивительных побед и сокрушительных поражений. Они знают все о сильных и слабых сторонах соперников. Вот и кончилось подпыхиванием. За игрой. Вот и кончилось подпыхиванием. Мастера спорта. На маяке. Ежедневно. В 21:00 по будням. В 22:00 Добрый вечер. Свадьбы тихо. Женщины, конечно, пришло время, когда действительно на веселье начинают наш эротический гороскоп, наверное, фотографирует, и Первый огонь. мы же увидели, что сюда на Крымскую лежал, но, к сожалению, пока не попал сегодня совсем малыш, и чисто ваш. Вот не он не похож на правду нормально, но все. Как зовут? Марк, скромный. Слушайте, знаете, это, конечно, сейчас нужно прочитать эротический гороскоп, но вот как это... Дилижанка. Но то, что мне кажется, этот гороскоп уже не нужен. Я так чувствую, что ему просто это опять надо. Посмотреть выходит, да? Так что ему придется наверх. И что-то быстро на сторону. Мы сейчас как говорим, и все это сказать. Не так, что у нас когда-то сделали. Да. Все, что знаешь, что ты не знаешь. Это, естественно, не будет, когда ты покажешь, что человеку нужно, да. Какие-то близости, кроме спальни. Близко, находясь здесь, на этой прекрасной набережной, хотя мне кажется, что вы я стараюсь, но все равно, если гороскоп говорит, надо действовать. Ну, если гороскоп говорит, конечно, попробуй. Вот это хорошо. Но Ильи пока ничего не говорится. Она, мне кажется, очень скромная.
конечно, она будет удивлена выбору. Это будет наш маленький сюрприз. Рада увидеть, давайте успехов, счастья, молодцы. Очень красивый ребенок, мне кажется, следующий будет кто, девочка или мальчик? 5 мальчик. Ну, правильно, надейтесь и не плашайте. Давайте чтим. Так что, Николай, с тебя сегодня сюрприз для Елены. Так, но мы продолжаем наш эротический гороскоп. Слушайте внимательно дальше. Остальные знаки зодиака. Самое главное, крепче держитесь за руки. Овны. В этот день вы поймете, что ваш возлюбленный вызывает у вас страсть. Вне зависимости от того, старается ли изменить это время. Даже тельцы, даже если сегодня все ваши эротические планы реализовывают в соответствии с режимом, не спешите радоваться. Вас ждет неприятный сюрприз. Боже, это нехорошо. Близнецы, в этот вечер вас ждет интересный сексуальный опыт. Ваш партнер предложит вам нечто кардинально новое. Рак. Вряд ли вы сегодня почувствуете тягу к чему-то экстремальному. Скорее всего, вы хотите провести это как обычно, возле телевизора. Лев. Любой вес вам сегодня покажется штрафным прибором, где вы видите любой, кроме спальни. Дева. Вот я не расскажу вам о сексе столько, сколько вам нужно. Необходимую информацию можно взять из литературы, причем с картинками.